it's the back of the street. Treat my time, took my chances. When it's distant, I'm back on my feet. Just a man, I'm just real to survive. So many times, it's happened fast. You trade your passion for glory. Don't lose grip on the dream of the past. You must fight to keep them alive. In the eye of the tiger, in the trail of the fight. Raising up to the challenge to arrival. And the last known survivor in the bravest night. And is watching us over the air. Not the tiger. Всем привет! С вами Серега, и у нас сегодня в гостях акустическая гитара Flight модели D155C-TIC. Поехали! Итак, как вы уже поняли, эта гитара практически вся сделана из тика. Это верхняя дека из тика, обечаечки из тика и задняя дека из тика. Гриф сделан из... Вася, из чего он сделан? Мерантия. Из мерантия. Накладка на гриф сделана из железного дерева. Итак, что у нас имеется? У нас имеется добротно сделанный, бюджетный, качественный дредноут от Flight. С красивой фактурой деревяшки, со всякими этническими орнаментами и вырезом под левую руку, чтобы играть в высокой позиции. Что можно сказать о звуке этой гитары? Ну, в целом, все читается, все звучит достаточно прозрачно, но, возможно, немножечко проседают низы. Но для своей ценовой категории это, мне кажется, не беда. Стунки лежат достаточно низко, удобно играть во всех позициях, везде строит. Подводя итоги, кому эта гитара вообще может пригодиться? Ну, на мой взгляд, если вы хотите подарить какому-нибудь другу гитару на день рождения, не сильно дорогую, или просто позаниматься ребенку или кому-то еще, это будет отличный выбор, да, за свой ценник, он звучит достойно. Ну, а согласны ли вы со мной или не согласны, оставляйте свое мнение в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь. С вами был Серега с Флайтом. Всем пока! Ставим? Да. Да. Так все не уверены. Посмотри друг на друга. А ты просто... Я смотрел в камеру. Нет, видишь, я научу смотреть такой... вообще не буду теперь. Я думаю, чего не так? Все хорошо. Ставьте лайки, пишите комментарии. С вами был Серега. И всем Вася, ну дай мне договорить, дубль.
Еще раз, давай.